Всем доброе утро. Сегодня я, неважно себя чувствую, поэтому сижу, занимаюсь компьютером, тут разбираю завалы, чищу диски. В общем, все ненужное удаляю, все нужное оставляю, переношу на жесткий диск, у меня есть переносной специальный. Вот, и отдыхаю. Вот. В общем, мы уже позавтракали, сейчас я немножко отдохну, сейчас получше станет мне и пойду, может быть, что-нибудь поделаю, не знаю, посмотрим. Сегодня муж должен приехать, надо будет. Так-то у меня вчера кабачки готовы были, ну, в смысле, сегодня есть они, а может быть, картошки наварить на вечер, но это уже попозже, посмотрим. Вот, и очень жарко на улице, ну, блин, пипец душно. Духота. Я включила кондиционер, вентилятор, сижу тут, пытаюсь прийти в себя. Как всегда, прикольные позы от маркиза. Ой, господи, ну надо же так спать. И лапки и так сложил, а эти так сложил. Милота. Надо же, дождичек пошел. А я думаю, что маркиз так сладко спит? Поставила в тепличку свои растения вот так. Не знаю, будет тут испаряться. Или лучше обычную тепличку сделать. Ну, в общем, дождик. А я только думала пойти за мхом сходить, что ли. Блин, у нас что-то случилось. Бац, свет отключается и гром гремит. Не молния ли это попала? Не было грома только что. Вы прям так свет отключили, сразу молния громыхнула. Ой, этот гром громыхнул. Интересно. О, опять включили. Или нет? А, нет, это защита у компьютера сработала. Почитаю. Как мы теперь почитаем? Надо было раньше думать. Сидел там в телефоне. Теперь читаю вон книжку. Том Сойера. Что у-у. В общем, дождь разошелся, а Тимошка у нас в туалете сидит. Он хотел выбежать. Говорит, мам, приди за мной с зонтом. Тут никакой зонт не поможет. Ух, брызги прям летят. Пусть уж сидит. Что там он с телефоном? Не скучно. Сколько время? У нас и свет отключили. Дождик идет, гром гремит. Да уж. Добежал? Я тебя попросил зонтиком прийти. Да говорю, подожди, посидел бы, он бы кончился. Ну немножко, господи, накапало. Оно сейчас высохнет быстро. Прям не растаешь, не сахарный. Сидим тут с Тимой в темноте, а Тима так и не заправил постель. Ну-ка, заправляй. А какую игру? В общем, темно у нас. Света нету. И вообще делать нечего, сидим в телефонах. Там еще зарядка есть. Романтик. У меня картошка там варится на газовой плите. И все. Ничего не сделаешь, на улице дождь. Никаких дел. Сидим, кушаем картошку, которую я сварила. Я решила сбегать в парник за огурчиками. Ой, еще один увидела. Вот еще один. Тут еще подрастают. Ну вот уже огурчики к картошке можно. Как раз нам на троих. Сейчас муж приедет, будет тоже огурчик ему достанется. Свеженький. Дождик немножко кончился, хоть и громыхает еще. Немножечко так свет вернули нам. Включили. Так что живем. Картошку наварили. И огурцы вырастили. Ой, я очень переживала, чтобы мои цветы не побило. Потому что дождь очень сильно шпарил. Косой дождь в эту сторону. Но вроде живы. Ну так, немножко. Может, постучала по ним, но живы.
Так, отключаемся. Тут дверь надо открывать. У нас Маркиз иногда начинает вот просто так кашлять. И это не тошнит, это вот какой-то прям какой-то кашель. И еще он так вот делает. После этого я вставлю сейчас кусочек. Но это очень странно. Смотрите, может у кого-то так же было? Мы так думаем, что это от старости у него. Я даже не знаю, от чего такое может быть. Это вот его тошнит периодически, но тошнота тошнит его по-другому. А это просто похоже, но это больше на кашель похоже. Его не тошнит. Очень странно. Вот, опять начал. Странно. Что-то вот иногда его вот так вот кашель пробивает. Я говорила ветеринару, когда мы ездили, и он что-то ничего так толком не сказал. Может, вы знаете, потому что я не знаю. Тимош, читай. В общем, решили мы с Тимой пойти за мхом сходить. Маркиз, с нами идешь? Нет, конечно. Вот, пойдем, сходим, прогуляемся. Но мы недалеко, тут рядом. Тут как сразу перейдешь речку, сразу заходишь в лесок. Если он появился, то он появился. Я отходила в июне, его еще не было. Сейчас уже июль. Тима не хочет, конечно. Ноет. Пойдем. Лесной мой житель. Все, и пришли на речку. Так хорошо. Жара спала немножечко. Приятно так. Ой, какие. Это стрекозы или бабочки? Синие. Стрекозы. Это стрекозы. Такие красивые. Ой, я не вижу их. А вот они, да. Прикольно. Что-то она даже не плывет. Пойдем. Такие классные эти стрекозы. Такого цвета классно. Так. Ну, сейчас вот тут по тропинке у нас тут каждый день ходят купаться на карьер. Мотоциклисты носятся прямо здесь. Ну, что уж мы не дойдем до мха, что ли? Он тут рядом. Тут уже такая дорога протоптанная. Такая жара была, люди все ходят в купальниках прям. Сегодня соседка шла. Чего? Это не крапива, это цветочек, Тим. Это цветочек. Че ты цветочка испугался? Сейчас мы тебе палку найдем, будешь все двигать. Где бы ее взять только? Что-то ни одной не вижу. Ползаем по лесу. Смотрите, какая тут красота. Блин, комары жрут. Вообще спотели. Дерево упало. Смотрите, какие корни. Это вот Тима. На уровне вот этого корня. Офигеть. Ладно, все, мы уже пришли. Вот он мох. Сейчас я быстренько наберу и пойдем домой. Тимош, все, стой, жди, ладно? Смотрите, какая красивая. Тимош, дай покажи. Да ты все испачкал, сейчас я стирать все буду. По буреломам тут лазили, но мха набрала. Правда, там очень воды много, я далеко не прошла в своих галошах. А Тиму, естественно, я посылать не стала. Дай лицо свое. Ой, какие мы грязные, потные. В общем, я говорю, травка красивая здесь лежит. Все, мы вышли. Все. Прошли. Здесь, в принципе, не так далеко. Просто много деревьев всяких мешаются. Их обходить надо. Тут собака. Все, Тима с палкой, выручалкой. Идем домой. В общем, я тоже такая чумазая. Смотри. Что? Тиме так палка понравилась.
довольный. Я довольная. Пакет мха. Тяжелый, зараза, мокрый такой. Сейчас буду его чистить, очищать, отмывать. Ну, не сейчас, может, завтра. Достает? Сегодня я себя буду очищать. А мху ничего не будет. Не достает палка твоя, Дарья. 4 таких палки, тогда все. Пошли домой. Ну что, мох намочила. Сейчас буду его отмывать. Боже, растение какое-то притащила. Бедненькая. Приехала. Я так торопилась, потому что там и комары, и Тима бедный со мной был. Не хотелось ребенка держать. В общем, сейчас буду все это очищать от мусора, от других растений. Мне нужен чистый мох. Ну вот как-то не знаю, как у меня это получится. Не очень это... Ну вот типа такого вот буду. Совсем его, конечно, не очистишь, но хоть как-то. И складывать буду в бутылки, потому что у меня контейнеров нет. Потом, когда появится, может, прикуплю какой. Буду складывать в контейнер. Что, домой хочешь? А я еще не иду. Иди в окно. В общем, доделала я мох. 2 баклажки получилось. Вот так вот его клала. Нет у меня контейнеров, не нашла. В общем, пусть так будет. Не знаю, где его хранить, на улице или домой. В терраску, наверное, поставлю. На свету надо, чтобы он был, чтобы он там, ну, мог расти, как бы живым оставался. Надо хранить в контейнерах и на свету. Даже воды вон сколько. Вот. У меня так хранился год с прошлого лета, наверное, до этой весны. Весной последние я уже такой уже. И зимой хранился вообще. И живой остался на балконе. Прекрасно. Ну, это, конечно, мало. Конечно, неплохо было бы еще сходить. Мне для моих растений очень бы это все пригодилось. Очень удобно мох. Это очень удобные посылки посылать с ним. И вообще все в нем укореняется классно. В общем, у нас опять отключили свет. 12 часов ночи. Это я фонариком от телефона подсвечиваю себе. Блин, в глаза очень светит. В общем, ложимся спать. Вернулся муж, блудный муж. И все отлично. В общем, главное, чтобы свет дали все-таки, потому что у нас холодильники за ночь разморозятся, если они не дадут свет. Это будет капец, конечно. Все продукты, все ягоды, все разморозится. Все, что мы замораживали. Это будет трындец. Вот, ладно. Ложимся. Будем ложиться и надеяться на лучшее. Вот, а вам спокойной ночи. До завтра. Пока-пока.